Еще не все спортсмены успели вернуться с универсиады в Тайбэе, но в копилке Татарстана уже 13 медалей различного достоинства. Казанские студенческие игры показали, что потенциал наших атлетов высок. Татарстанские спортсмены – это целеустремленные и амбициозные молодые ребята, девчата, достойно представляющие республику и нашу страну в мире и в нашей стране. Наша олимпийская надежда прыгун в воду Никита Шлейхер привез из Тайбэя 2 золота игр. Золотая медаль заслужена, борьба была. Может быть, не такая острая, как если бы были китайские спортсмены, но тем не менее. Самым прорывным стало выступление Александра Красных на чемпионате мира в Будапеште. Бронза в личном зачете и серебро эстафеты. Такой успех многим только снится. Но бугульминец считает, что есть где прибавлять. Работы еще предстоит много. Все-таки это не золотая, это и не олимпийская, даже не золотая медаль чемпионата мира. И хотелось бы, конечно, быть еще в личном зачете несколько выше, нежели чем сейчас нахожусь. Больше всего наград у борцов. Практически во всех весовых категориях на чемпионате мира представители нашей республики. Уровень растет. Мы стараемся побеждать, защищать честь республики. Как говорится, не подводить руководство, которому большое спасибо. И, конечно же, триумфальная команда КамАЗ-Мастер. Дакар – шелковый путь, с нашим гонщиком покоряются любые дороги. К успехам команд на мировой арене болельщики уже привыкли. Текущие футбольные, волейбольные, хоккейные и баскетбольные сезоны обещают быть интересными. Отказавшись в свое время от параллельного зачета, руководство нашей республики сделало акцент на собственных спортсменах. Пожинаем мы плоды этой реорганизации уже сегодня. Татарстанские спортсмены покоряют мировые и европейские пьедесталы. Причем наблюдается эта тенденция не только в индивидуальных, но и в командных видах спорта. Алмаз Гафиатов, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань.